Раціональне використання енергоресурсів один із шляхів підвищення якості життя людей. Економія енергії дозволяє знизити рівень забруднення довкілля. Крім того, енергозбереження вигідне економічно. Енергоощадні заходи обходяться вдвічі, втричі дешевше ніж виробництво і доставка споживачам такої ж кількості енергії з традиційних джерел. За декілька років у місті вдалося досягти значних досягнень у сфері енергозаощадження. Мэром города Юрием Григоровичем Вилковым была поставлена задача активизировать работу участия энергосбережения на самых главных объектах теплоснабжения. И уже в 2011 году в городе была разработана оптимизированная схема теплоснабжения потребителей города Кривого Рога, которая прошла утверждение на уровне Кабинета Министра Украины. И буквально через год мы начали работать с Европейским инвестиционным банком, и в течение 2012-2013 годов был подписан меморандум с Европейским инвестиционным банком на выделение кредита 40 миллионов евро для программы децентрализации теплоснабжения Зержинского и Ингулецкого района Сегодня эта программа э, реализуется, так как ведутся работы с Европейским банком на уровне технических экспертов по э, реализации этой схемы. Нам приходится сталкиваться с случаями, когда нам предлагают технологии, которые, например, дают результат э, снижения потерь до 10%. Мы все эти технологии знаем, более того уже внедрили так, как мы на сегодняшний день имеем. Например, по коммунальному предприятию Криволож теплосеть, у них фактические потери в 2015 году составили 6,58%, то есть менее 7%. А те люди, которые нам предлагают 10 или просто не, не знают истинного положения дел, или и, наверное, не знают о том, что у нас уже достигнуты более высокие результаты, чем то, что нам предлагается. Проводится огромная работа для того, чтобы этот уровень потерь был снижен примерно до 4-5% за следующий отопительный сезон. Кроме того, в городе была проведена работа по привлечению инвесторов. Мы на сегодняшний день, проводя организаторскую работу, привлекая бюджетные и иные средства, полностью обеспечили учетом тепла объекты бюджетной сферы. Это школы, детские дошкольные учреждения, объекты культуры, здравоохранения и так далее. Тобто, всі ці об'єкти мають тепловий учоти і розраховуються за тепло исключительно по фактичному потреблінню. Спільно з ОСББ, будинковими комітетами, у місті проведена велика робота, яка дозволила мінімізувати втрати споживачів за користування послугами теплопостачальних підприємств. 77% сім жилої площі багатоквартирних, многоетажних жилих домів сьогодні охвачені учотом теплової енергії. Это позволяет нашим потребителям практически в полтора раза платить меньше, чем если бы начисление производилось бы по нормативу начислений, то есть по, по расчету. И эта работа в городе продолжается и на сегодняшний день. Благодаря этому только за последний год удалось снизить потребление газа на наших тепловых станциях на 20 миллионов гривен за отопительный сезон. Это достаточно серьезная сумма в свете того, что, как мы понимаем, газа в стране недостаточно и его надо экономить.